У нас тут очередной коллектор на ритовку. Вы просили больше информации, как это все происходит. Вот такая мятина. Тут у нас что самое? Вмятина. Есть тут невеличка трещина, которую будет подварить аргульчиком. Ну, а мы в мастерской КСК и приступаем до ремонта вот этой трубы. Я уже подготовил специальный инструмент вот такие шарик анальный. <свят> Мы сейчас будем его чуть-чуть прогреем, отрихтуем, то есть сделаем так и будем его вышлифовать и придавать ему э, заводскую ту форму, заводский сапин. Тут у нас уже сразу подготовленный резерчок. Будет греться все. Сейчас еще подлагать горелочку. 예, <laughs> почти отрихтовал эту мятинку мятину достал сейчас мы ее сейчас подрихтуем И акции как это происходит. Вот так это происходит. Выгибаем, ригтуем, потом сгибаем. А, Лучше получилось. Вот так если делается в дух, вот уже мятина. Растужаемся. Пастуды. Мятина-то вся подрихтовалась. Вот она уже вот так выглядит. Сейчас осталось зашлифовать, навесный садик yeah. и подворить вот так Пачечку кружки с чужественно-весеньких. И начинаем, и начинаем, вот так все вышли повод. на глазах уходят вот эти царапинки. Еще трошки мы их зашлифуем.

Тут есть микротещина. Сейчас я тут

для максимальной защиты. продолжаем. Мы тут уже почти по уходу. Да. Еще трошечку еще. Угрызай! получилось. Вот такой коллектор отрихтованный. Это, походу, МТ-09. Разборный. Ну, похоже на МТ-09. Вот тут была мятина. Сейчас эта мятина отрихтована. Наведенный сатин. Вот такая грязичка. Короче, почистить, помыть. И можно собирать на мотик, она прогреется, станет такая желтенькая, вот эта нержавейка. И будет опять радовать. бо це прямо топ. І сусіди дуже доволі, що на цьому мотоциклі є прямо топ. Так що, дякую за перегляд, Ставим лайк. Ну, або не лайк, або дизлайк. Там вже розберемося. Ну і буду дуже вдячний за підписку.